Привет, друзья! Сегодня опять решил дома не сидеть, не поддаваться лени и, так сказать, по бытовому мазохизму, и решил пойти на природу. Вероятно, данное сооружение в точности повторяет идею и общефункциональное предназначение так называемых скотных дворов, которые мы часто видим обозначение на картах трехверстовках Шуберта. Это временное летнее, так сказать, огороженное укрепление для домашнего рогатого скота. И вот, в принципе, автентично оно так и должно было выглядеть в те времена. Ну что ж, вот потихонечку ходим в так называемый Карачуновский лес, сосенки. Вот слева от меня, видите, это водная гладь Карачуновского водохранилища, природоохранная зона. А дальше сосновый лес, сосновый бор, так называемые сосенки, куда круглый год не зарастает тропа туристов и просто отдыхающих людей. Потому что здесь очень прекрасная и красивая природа. Ну что ж, как оно дальше будет, не выключаемся, смотрим далее. Ja, Kinder, ein Kind, oh.
Привет, друзья! Ну вот, такой у меня вышел сегодняшний соло-поход в сосенке. Сейчас готовлю кофе, завариваю, перекушу бутербродами и в принципе буду собираться, потому что время у нас по большому счету уже вторая половина дня. Как видите, сосновый бор прекрасен в своем первозданном виде. Народу здесь практически нету, ну, за исключением таких как я, диких туристов. Ну, в принципе, время провожу прекрасно. Дышу свежим воздухом, наслаждайся тишиной и одиночеством. Ну что ж, товарищи, не переключаемся, ставим лайки, подписывайся на мой канал. And to the CEO خبرها هیچگاه کهنه نمیشد. Every time there's more than two realize Ранее я вам показывал пример работы моего походного радиоприемничка DEGEN DE321. Я его эксплуатирую уже приблизительно, наверное, года 3-4. Нормальный, компактный, довольно-таки чувствительный радиоприемник. Вот. Единственное, что у него, как говорят, плюс, это то, что он работает на базе DSP чипа, и минус, батарейки хавают довольно-таки прилично. Поэтому, в принципе, что на громкоговорителе, что на наушниках, надо использовать хорошие, качественные или аккумуляторы, или батарейки. Ну а так, претензий по его работе вообще нет. Вы видите, я сегодня в условиях дневного приема пытался принять радиостанции на кратковолновом диапазоне. Ну что, в принципе, довольно-таки неплохой эфир. Заполнен в основном, конечно, китайским радио и близлежащими типа Румынии и стран Балканского региона. Но, тем не менее, сейчас такое прохождение, поэтому вот мы так и слушаем. Ну и по большому счету, вы же учитываете, что радиоэфир коротковолновый 10 лет назад и сейчас — это две большие разницы. Из-за чего, что
большинство радиостанций перестали вещать в этом коротковолновом диапазоне. Ранее, ну скажем так, в период развала Советского Союза все на коротких волнах слушали «Голос Америки», «Радио Свобода», «Немецкая волна». Причем каждая из этих радиостанций, она носила пропагандистский характер, ну и в принципе информационный. Если честно, то в 1986 году о взрыве на Чернобыльской атомной электростанции я узнал 1 мая, прослушав радиостанцию «Голос Америки», украинская служба на средних волнах. И что интересно, для того периода на средних волнах глушилку включали в 7 часов утра. То есть до 7 часов утра можно было спокойно, без всяких проблем, довольно-таки уверенно на среднего класса радиоприемник принимать данные, как говорят, вражеские голоса. Ну что, не буду говорить, что их роль была минимизирована или вражеская, но она несла, вернее, открывала тот ящик Пандоры, который заставлял нас задумываться о положении вещей, которые на тот момент существовали. И по большому счету то, что у нас сейчас здесь, какой строй государственный, какая политика государственная, это немаловажно влияние именно на тот период, скажем так, это результаты холодной войны. Вот, ну что ж, ничего, не переключаемся. Ждем дальнейших моих включений. У меня дальнейший путь домой, скорее всего, вдоль Карачуновской линии. То есть я буду идти вдоль воды и в более-менее живописных местах останавливаться, включать камеру и передавать это для вашего восприятия, для ваших глаз. Фух. Ну, в принципе, наверное, добью кофеек. Больше, как говорят, привалов совершать не буду. Ставим лайки. Камрад Лайф вещает на связи. Подписываемся, не забываем меня. Да, друзья, иногда люблю покурить. Да. Многие скажут, противники курения, вредные привычки и все прочее. Но это у меня не вредная привычка, это у меня для удовольствия. Курение, равно как и алкоголь, мне не пристает. Поэтому табакокурение, прием алкогольных напитков в исключительно, скажем так, гастрономических интересах. То есть захотел организм, покурил, захотел организм, употребил 50 грамм коньячка. Здесь ничего зазорного такого нет. Ну, скажем так, да, может быть, это противоречит здоровому образу жизни, но в данном случае у меня такой здоровый образ жизни. Поэтому тот, кто различает такие понятия, как физическая культура и спорт, меня поймут. Ну что ж, не переключаемся, ставим лайки, подписываемся на канал.
ja, Kinder, ein Kind, oh. Ну что ж, друзья, в принципе, погода начинает ухудшаться. Я сделал правильное решение, что не пошел вдоль прибрежной линии, потому что там километраж где-то около 6-8 километров. Сейчас стою на остановке населенного пункта Вильне и ожидаю рейсового автобуса. Ну, вы видите, погода, конечно, небо феерическое. Ну что ж, товарищи, не переключаемся, подписывайся на канал, далее будет.